Один битмейкер, одно ТЗ, 3 тега. Let's go. Всем салют, с вами 95-й Спрингс, и сегодня я решил снять интереснейший видосик специально для вас. Я думаю, каждый битмейкер так или иначе задумывался о своем личном теге. И, наверное, когда вы задумывались, вы думали, а где же мне его взять? Обычно есть два варианта, либо сделать самому, либо купить. Сразу скажу, за свою битмейкерскую и продюсерскую карьеру я испробовал все варианты. Я делал сам, и это было, довольно фигово, потому что я делал тогда в первый раз. Также я заказывал, и это было намного лучше, но все равно хотелось еще лучше. Поэтому в этом ролике вы увидите, как я заказал 3 разных тега за 0 рублей, 600 и 3000 рублей. Для кого-то эта сумма может быть маленькая, но для меня это реально большие бабки. В этом ролике вы даже увидите, как меня походу чуть-чуть, но обманули. Короче, ролик обещает быть мега интересным. Обязательно подпишитесь на мой телеграм-канальчик, ссылочка внизу, QR-кодик на экране. Купить сочные биты, сведения, дистрибьюцию, все что угодно вы можете у нас, Cars Records, записаться можете там же. Ссылочка тоже в описании. Влепите жесткого лайкосика на видосик, жесточайшего просто. Подписочку оформляйте, чтобы мне было приятно, вам было приятно. А мы начинаем. Let's go! Sprinksy. Прежде чем мы начнем, объясняю, зачем мне вообще это нужно было. Я же не просто так решил купить 3 разных тега, да? Во-первых, потому что я подумал, а круто иметь много тегов, когда у тебя есть выбор, когда тебе не обязательно сувать один и тот же тег везде, когда теги подходят под настроение бита и так далее. И я думаю, да, надо делать. Ну а во-вторых, для видоса, конечно же, это контент. У меня была максимально крутая идея тега. Сейчас на экране вы видите ТЗ, который я отправлял типам, которые делали теги. Из этого ТЗ можно понять, что я хотел переиграть чутка фразу из фильма «Тачки», кто бы сомневался, где там команда Чика, вот эти вот зелененькие, гнали на Гуида. Hey, Tiny, you gonna clean his windshield? А потом он доказал все им делом, и тут был такой же смысл, что типа на меня гонят, а потом бам, дропчик, бит, и, я доказываю все делом. Естественно, чтобы не было один в один, и чтобы подходило по смыслу, я немножко переиграл слова. То есть я написал «Hey, Sprinksy», Sprinksy, «You gonna rock their hoods». Что-то типа ты собираешься раскачать их районы, и задача состояла в том, чтобы сделать это максимально стебно, как будто надо мной стебутся. А потом я раз и доказываю делом. Короче, идея не из легких, но я надеялся, что ребята справятся, и я вам скажу, многие справились. А мы переходим к первому тегу. Позвольте, я поставлю это видео на паузу, ведь я хочу вам рассказать очень интересную инфу. Если ты музыкант, артист, битмейкер, продюсер, неважно, то у меня для тебя есть реально крутая новость. Недавно мои знакомые открыли телеграм-канал для артистов и битмейкеров. То есть, если ты артист и тебя задолбали тайп-биты с ютуба, ты просто залетаешь туда, находишь биточек, который тебе нравится, и забираешь его. А если ты битмейкер, то просто дропаешь туда свои биты и их покупают. А в канале, кстати, уже больше 300 человек. Я думаю, кому-то из вас будет полезно, так что ссылочку я оставил в описании. Залетайте, продавайте, покупайте, делайте музыку, а мы продолжаем. Ну и давайте честно, кем бы я был, каким бы я продюсером был, если бы не попробовал сделать тег за 0 рублей сам. Поэтому в своем телеграм-канале я попросил ребят мне отписать, которые могли бы проговорить эту фразу очень круто и так, как я бы хотел. Йоу, Карс, у меня к вам срочнейший вопрос. Есть ли у меня в телеграм-канале типы, которые пишут музыку, я думаю, такие точно есть, которые делают voice-теги. Кстати, подписывайтесь, потому что там очень часто проходят такие интерактивчики. Один из карсов отписал мне в ЛС и прислал вот такое голосовое. Hey, Sprinksy, you gonna rock their hoods? На самом деле исполнил он реально неплохо. Возможно, немножко не передал вот тот самый вайб под стёба, возможно, но исполнение было неплохое. Ну и будем помнить, что это голосовое, плохое качество и все такое. Потом я, конечно же, залетел в нашу FL-очку. Сначала я накинул пару базовых обработок по типу NS стерео, убрал шумы, пап-фильтр чисто поэквализировал чутка, десер, чтобы убрать эски, а их там реально было много. Ну и, конечно же, компрессор, куда же без него, собственно. А потом уже сделал пространственную обработочку с помощью Valhalla Vintage Verb и H2 стерео. Плюс также я еще сделал небольшой саунд-дизайн, чтобы в конце было эхо. Сейчас вы увидите до и после. Hey, Sprinksy, you gonna rock their hoods? Hey, Sprinksy, you gonna rock their hoods? Сразу хочу напомнить то, что теги я практически никогда не делал, так что это, можно сказать, мой первый опыт. И для первого опыта, в принципе, неплохо. Я буду считать это зачет. Плюс, конечно же, плохая запись дала о себе знать, и из-за этого тег получился не очень качественный. За битом этот тег звучит вот так вот. Hey, Sprinksy, you gonna rock their hoods? Кстати, на самом деле за 0 рублей это очень даже неплохо, учитывая, что я делал в первый раз. Но у меня все-таки есть своя объективность, и если честно, этому тегу я поставил бы, учитывая то, что он стоит 0 рублей, 6 из 10, 7 это реально бы максимум. Вот реально 7 это максимум, но честная оценочка 6 из 10, я думаю. Пишите в комментариях вашу оценочку, а мы переходим к следующему тегу. Следующий тег я специально старался подобрать из диапазона цен от 500 до 800 рублей. Тег, который у меня сейчас, который просто Sprinksy, он как раз таки был сделан типом, который делал теги в этом диапазоне. Что-то за рублей 500-700 он его сделал. И этот тег мне реально очень сильно нравится, который у меня сейчас. Но, вот если честно, я не знаю, вот я просто слушаю и понимаю то, что по качеству это такой колхоз, это просто пиздец. Sprinksy. Поэтому я очень сильно надеялся, что типы, которых я нашел, сделают по качеству намного лучше, но
Сейчас вы сами все увидите. На самом деле далеко я ходить не стал, я просто зашел в ВК в сообщество, набрал voice теги, и вот в принципе одна из первых групп, она даже первая, которая высветилась, я туда зашел и сразу же оформил покупочку. На самом деле меня пугал дизайн, потому что выглядит он как будто, ну, группу давно забросили, посмотрите, что это вообще такое. Вот это что-то, пиздец. У них есть отзывы, в принципе, я такой, отзывы есть, и слава богу. Примеры я послушал, я чутка, честно говоря, разочаровался, но думаю, фиг знает, может люди так просили, окей, делаем. Я им написал: салют, сколько стоит тег, они сказали то, что один тег стоит 600 рублей 2000, мне нужен был один. Написали то, что тег будет завтра вечером, так и получилось, они реально скинули тег следующим вечером. Собственно, я им скинул предоплату, скинул ТЗ, и они начали работу. Можете послушать, что они мне скинули. Hey Sprinksy, you gonna rock the hoods? Честно говоря, я был маленечко разочарован, потому что, во-первых, мне показалось то, что голос сделан с помощью нейросети какой-нибудь. Во-вторых, смех в конце мне не очень понравился. Я понимал, что они хотели выразить эмоцию насмешки, но я не это просил. Я написал: салют, спасибо большое, можно ли убрать смех в конце? Они написали да, скинули версию без смеха. Также я им задал вопрос, сами ли они записывали. Они сказали, что да, но, честно говоря, ну просто сами вот опять послушайте. Hey Sprinksy, you gonna rock the hoods? Я не знаю, это максимально похоже на нейросеть. Пишите в комментах, нейросеть это или нет, и давайте послушаем вторую версию, которую они нам скинули. Hey Sprinksy, you gonna rock the hoods? Плюс слышно, как хромает качество, как будто бы он еще замедлен как-то странно. Короче, но честно говоря, мой, который мне сделали за те же деньги года 3 назад, намного круче. А мой, который я сделал бесплатно, даже с плохим качеством, все равно круче, чем этот. Запятом он звучит вот так вот. Hey Sprinksy, you gonna rock the hoods? Я не знаю, Карс, лично мне это вообще не нравится. Максимально колхозно, возможно, мне еще и соврали, я реально не понимаю. Короче, делайте выводы сами. Единственное, какие плюсы могу сказать этим ребятам, то, что сделали в сроки и скинули даже, получается, 3 версии тега. Со смехом, без и еще чистую дорожку. За это реально ребяткам респект, но в остальном это колхоз как будто бы. Ладно, мы не расстраиваемся и переходим к следующему, третьему тегу за 3000 рублей. 3000. Let's go. Фуф, третий тег. Заказал я его у ребят из A-Global. Я думаю, вы знаете, кто это такие, потому что из A-Global есть один крутой челик, который снимает видосики на YouTube, постоянно унижает карамельки на битс, но мы все его любим, понятное дело. Поэтому я решил заказать тег у них. В принципе, паблик у них оформлен, ну, нормально. Работали они с крупными именами, я думаю, ну, плохо сделать не должны. И когда я заходил в их группу, я еще не знал цены, а потом увидел вот это и такой, да, это то, что нам нужно. Мне написал сам Антон, скинул телеграм-канал с примерами тегов и расценками, и как оказалось, за 3000 еще самый как бы нищебродский варик. Прайс-лист вы сейчас видите на экране. То есть пакет старт, который я взял, стоит 3000, пакет продвинутый 4, пакет Pro вообще 6, сроки выполнения от 3 до 10 дней, там доплаты за срочность и все такое. Я, естественно, выбрал за 3, потому что, ну, имейте совесть, ребята, у меня 1000 подписчиков, не миллион. Поэтому подписывайтесь, что в следующий раз купили тег за 6000 рублей. Ну, просто подписывайтесь хотя бы. Я сразу закинул бабки, и меня перенаправили, я так понял, на типа, который занимается именно тегами. Я сразу закинул ему ТЗ, которое мы уже все видели. И в пример привел один из их войстегов, который они уже делали для какого-то типа, чтобы примерно то же самое было по эффектам. Сейчас я вам его включу. Мне написали отличное ТЗ, мне было очень приятно. И, кстати, если вы когда-нибудь что-то у кого-то будете заказывать, пожалуйста, пишите максимально подробное и крутое ТЗ того, что вы хотите, потому что хорошее ТЗ — залог хорошего результата. В принципе, мы очень приятно пообщались, и через 2 дня, напоминаю, у них сроки выполнения от 3 до 10, через 2 дня я уже получил свой тег, уже получил. И не просто один вариант, а сразу 3 варианта, хотя у них прописано то, что в моем пакете старт как бы только 2 варианта. Честно говоря, результату я был очень сильно удивлен. За 3000 рублей я думал, что мне скинут что-то качественное, но максимально обычное. Но, когда я послушал, я просто был в приятном шоке. Сами послушайте. Один из вариантов врубаю, вот, например, второй. Hey Sprinksy, you gonna rock the hoods? И самое главное, самый прикол, самый сок, самый соус в том, что я хотел, чтобы в теге самом было не слышно или было не разобрать какую-то его часть. Потому что мне казалось, что всегда прикольно, когда у битмаря есть тег, который на 50% понятен, а на 50% нет, чтобы ты такой, бля, это что же у него там, что он там, кто, что, какой там, что это такое? В ТЗшке я этого не прописал, но они сами это сделали. А знаете почему? Я потом узнал почему. Потому что, как мне сказал человек, который делает твой стек, человек, который исполняет фразу, у них носитель английского языка. У нас просто вокалист, носитель английского языка, и вот мы когда записывали, мы сделали варик, где прям четко все слышно, но там получается так, что ритмика немного сбивается из-за этого. И вот он когда проговорил вот так вот, как в теге уже, ну, прям вот четко все встало и зазвучало кайфово. И они пробовали много разных вариаций, и это подошло максимально идеально, максимально в ритм. Этот факт меня, кстати, очень обрадовал, я этого не знал, и если бы я это знал, я бы понимал то, что результат выйдет еще в 100 раз круче. Остальные 2 вариации тега отличаются исключительно по обработке. А вот так вот этот тег звучит в бите.
Sprinksy, you gonna rock the hoods. Ну это просто мясо, я не знаю, это мясницкий ряд какой-то. Я очень сильно доволен как результатом, так и общением с ребятами, да и в принципе обслуживанием, потому что у них сроки от 3 до 10 дней. Я думал, ну все, мне сейчас ждать 1 000 000 лет. Через 2 дня просто получаю 3 готовых варианта, просто бам. А это всегда приятно, я думаю, вы это знаете. На самом деле это звучит как реклама, но нет, просто ребята реально за те деньги, которые я заплатил, сделали очень хорошо, очень недурно. Поэтому если бы я еще раз делал тег, я бы уже делал его сам, на серьезно только ща, либо заказал бы скорее всего у них. Так, сори, у меня закончилась память на телефоне, поэтому продолжаем на другом телефоне. Короче, погнали уже к итогу. Как итог, хочу сказать то, что своему тегу я поставил бы, 6 из 10, учитывая то, что у меня практически нету опыта, и тег был записан на голосовое, наверное, в людном месте, так что я думаю, 6 из 10, оценка хорошая. Тегу от ребят свой стег шоп я бы поставил, я даже не знаю, но я бы поставил 4 из 10, как будто бы это прям максимально так себе, максимально посредственно, плюс меня еще, по-моему, обманули. Опять же, точно сказать не могу, может быть, они записали его сами, но, по-моему, это какая-то нейроночка. Пишите в комментах, что вы думаете по этому поводу, я поставил бы 4 из 10. И, кстати, пишите еще, сколько бы вы поставили. Ну, а тегу от A-Global я бы поставил, если не 10 из 10, то что? То что, скажите мне? Они идеально выполнили ТЗ. Уложились даже не то, что в свои сроки, они опередили свои сроки, скинули мне на 1 тег больше. Ребята из Voice Tag Shop сделали так же, конечно, но там качество тега хромало пиздец. Плюс реально приятное общение. Да, можно снизить цену за 3000 рублей. Конечно, можно. Да, но, напоминаю, если верить им, тег у них произносит носитель английского языка. Я не знаю, оверпрайс это или не оверпрайс. Я доволен. Я бы поставил 10. Просто влепил 10 A-Global. И на вашем месте, если бы я еще раз делал тег, я бы делал его сам, потому что, когда делаешь сам, это что-то свое, что-то родненькое, я не знаю. Либо заказал бы у реально проверенных ребят. Не обязательно, чтобы у них были дорогие ценники. Просто главное, чтобы у них были хорошие кредиты, хорошие примеры работ. Ну и, конечно же, крутой подход к клиенту. И неважно, будет тут стоить 600 рублей, 700, 3000, 60 тысяч рублей. Это не важно. Важно только то, что я перечислил чуть-чуть ранее. Ну и не забывайте, что ваш тег реально получился крутой. Нужно вложить в него идею, какой-то смысл. И круто описать свое ТЗ. Про этого даже не важно, заказываете ли вы тег или сведение, или бит, всегда круто пишите ТЗ. Если что, ТЗ это техническая задача. А на этом все. Если вам понравился этот ролик, то ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Просто реально оформите подписочку, я буду очень рад. Также подписывайтесь на мой телеграм-канальчик, QR-кодик на экране, ссылочка внизу. Там, во-первых, моя жизнь. Во-вторых, постоянно конкурсы на что-либо, особенно когда выходят релизы. В-третьих, подобные интерактивы, как в этом видео. Ну и в-четвертых, иногда я туда сливаю какие-то пресетики, плагины, делюсь информацией по битмейкингу и не только. Короче, я думаю, вы уже поняли, что стоит подписаться. А если вы хотите крутой бит, сочное сведение, монтажик, сторис для трека, дистрибьюция, обращайтесь в A-Global. Нет, конечно, обращайтесь в Cars Records. Мы сделаем все на высшем уровне, возможно, даже лучше, чем у A-Global, хотя эти ребятки очень хороши. Ссылочка внизу. А с вами был 95-й Sprinks. Я вас очень люблю. Всем пока.